рассказываю про Шеркина. Ну и, конечно, приоткроем страницу. Видите, какие разные былины. То есть мы сегодня и про Пахаря слушали, и про Пьяницу слушали, и про Князя слушали, и про Богатыря слушали. Про кого только не слушали. Вот. А тут, значится, про святого. Это уже полубаллада, полудуховный стих. Это Варлами Келецкий, это святой 16 века. Дай Бог только памяти. Если что, Галя не напомнит. Иерея Варламие, где твоя молода жена? Она пошла в гости к тятеньке, к родителю, к мамоньке. Нет, Иерею Варламие, а твоя молода жена. А вот ночью ведь в город Фарлав пришел, на быстрых лодях прибежал. О, твою жену в церковь посылал, госпожу твою к себе звал. Она-то нонче пьяна боса и без пояса. С олафами целуется, с офарлафами свалялася. Иерей тут Варламия выдергал с огороды кол, тем колом стал всех городить. Про жену так не смей говорить. Она жена Иереева, она краса несказанная. Не верил никому. Вот пришла Пасха Красная, поп Варламия бедню служит, со свящами, со ярыма, со цветами, со красным. Он запел: «Пасха красная», не услышал жены своей. Вы, миряне, поведайте, христиане, скажите мне, где моя молода жена, где госпожа Иереева? Она утром сбиралась, к обедни наряжалась. Ах, Иерею Варламие, ты не знаешь, про то не ведаешь. Ночью в город Фарлав пришел, на быстрой лодье прибежал, в Божью церковь посылал, госпожу твою к себе звал. Она нонче пьяна боса, все пьяна боса, да без пояса. С олафами свалялась, с офарлафами целуется. Шел Иерей тут в Орламие, он ко морю, ко синему, ко причалам лодейным, к пристаням корабельным, со свящами, со ярыма, со цветами, со красными. Выходил на морской причал, госпожу свою к себе звал. Приди, жена Иереева, приди, краса несказанная. Без тебя в церкви пенья нет, без тебя в дому пиру нет. Говорит молода жена, госпожа Иереева: полюбила я молодчика, я Фарлафа роскудрявенького, Олафа распрекрасненького, а твоей бороды не люблю, одежды поповской боюсь. Иерей тут Варламие со плеча потрохиль сымал, он жены белые руки вязал, приводил в Божью церковь, ставил их жену против алтаря. Там покаял жену свою он последним покаянием. Со престола копье взимал, то копье во жену метал. Бежит госпожа Иереева, за налоги хоронится, за столпы укрывается. Настигала остро копье госпожу Иерееву, прободала груди белые.
душам брал молодужину, уложил в колодину новый гроб космы, ей пьяный благочестно сплетал спижена Иереева госпожа. Иереева гроб колодину взваливал на свои плеча могутные, выходил на морской причал пристаням корабельным. А Фарлав там варяженин убегать собирается, со дружиной собирается. Заходил тут в Орламе поп на варяжеской корабличок. Гроб колодину складывал ко мачте середовой, брал якори булатные, прибил дружину варяжеску. Трупье только сбодал в синё моря, прибил Фарлафа варяженина. Отплывать собирается, и тут народ сокопляется, принесли сноп воскоярых свеч. Вокруг гроба расставили, Богу свечи затеплили, и причал идти отдали. Набегает тут морской туман, лодью быструю покрывал. Еще кричит чайка с морюшка, Гогара соугорышка. Век за веком, как вода бежит, год за годом ровно дождь идет. Поп в Орламе у руля сидит, на свою госпожу глядит. Красота ей не стерялась, не поблекла от времени. Ирею в Орламию не устать у руля сидеть, не уснуть на жену глядеть, не умолкнуть ей колыбельну петь. Спи, жена Иереева, спи, краса несказанная. Вот. Ну а по житию действительно... Это вот такая легенда, красивое предание. Когда набегает туман с русской земли, норвежина шутят. Поп жену повез. Русский поп жену повез. Это как Шельдин вспоминает. А по жизни...